Всем привет, и это обзор отеля Bell Vacances на острове Праслин. На момент 2023 года июнь стоимость номера составляет 155 евро в сутки и 25 евро стоят завтраки здесь. Вот так выглядит вот ресепшн отеля. Здесь у нас расположен в центре прям сам бассейн. И у нас вилла располагается прямо напротив бассейна. Вот такой вот вход. Обратите внимание, что есть на окнах решетки, потому что здесь могут воровать, поэтому лучше выбирать отель с решетками. Так, вот. Заходим, здесь сразу же кухня. На кухне есть все необходимое, то есть и тосты, и посуда, раковина, мультиварка есть, чайник, вся необходимая посуда для готовки еды, кастрюльки, плита газовая, микроволновка, приборы столовые, в общем, холодильник есть. Далее гостиная комната. В гостиной комнате есть телевизор, вентилятор. Далее здесь спальная комната. В спальной комнате также есть вентилятор и кондиционер, что немаловажно. Полотенца идут по одному на каждого, большое полотенце. Столик косметический, шкаф. Тут у нас сейф, фен и лампа. Зачем-то еще лампочка прям. Лампа есть. Ну, вот, стойка для багажа. Также на окнах везде есть решетки. И следующая комната, ванная комната. Тут туалет, зеркало с раковиной, еще одно полотенце для лица и полотенце для ног. Здесь у нас корзинка для вещей и сушилка для вещей. Вот так выглядит душевая, такой душ маленький. Вот, еще раз. Ванная, спальня и гостиная комната с кухней. То есть достаточно большой просторный номер. Собственно, о минусах данного отеля. Мы прожили тут 4 дня и можем поделиться реальным отзывом. Значит, персонал отеля очень безответственный, никак не отвлекается на просьбы. Мы каждый день просили убрать номер, оставляли табличку. Ни разу за все 4 дня не было ни уборки, ни смены полотенец, ничего. Также на примечание, которое мы оставляли, что это там день рождения, никакого оформления не было. Встреча гостей в отеле. Нас никто вообще не встретил. Мы пришли, администратора нет на месте. Мы его сами искали по всему отелю. Потом нас просто молча заселили. Никакого ни приветствия, ни приветственных напитков, как это тут принято. На всех островах, в любом отеле вас встречают, дают приветственный напиток. Тут ничего не было. В общем, персонал отеля максимально безответственный. За все 4 дня отель пустовал, не было ни охраны, ни администратора, никого. Далее, по поводу номера. В номере очень много муравьев, прямо, особенно вечером. Они всех размеров, такие гигантские и маленькие, всякие разные. Вот здесь в туалете, когда сидишь, тут постоянно куча муравьев ползает. Ящерицы, ну ладно, ящерицы это экзотика, но муравьев по всему полу, если можно посмотреть, по всему полу очень много муравьев. Я все понимаю, отель в джунглях, но в чем проблема сделать дезинфекцию? Мы сами пшикали москитолом ночью, ножки кровати, чтобы на кровать муравьи не заползали. Это, в принципе, помогает. Также под кроватью здесь очень пыльно. Под кроватью не убирают. Под матрасом тут прямо вот здесь очень много пыли. Под кроватью, под матрасами. Не убирают совсем. Что еще у нас из минусов? Мусор также никто не выносит, не убирался. В общем, да, уборки вообще не было никакой. И также про поздний выезд, да. Мы написали администратору, сказали, что не было никакой уборки, как бы, и так далее. Можно мы задержимся на часик в отеле, выйдем на час позже. На что нам ответили, нет, это запрещено, вы можете выехать на час позже за 100 евро. Вот такие стоят, чтобы час остаться в отеле, нет, просто оставить вещи, это будет стоить 100 евро, класс. Он сказал later checkout, то есть поздний выезд будет стоить 100 евро. Ну, сами понимаете, да, как бы... Я все понимаю, если бы отель был полный, да, не было бы свободных номеров, либо там у них была какая-то большая работа, загрузка. Ничего нет, посмотрите, ни одного номера не занято. И при этом они просто наживаются на туристах. Это неприятно.
Вот, из всего отеля, здесь везде все пусто. Живем только мы здесь в одной вилле, и в соседней вилле гости живут с детьми. Все, отель пустой, нет никаких ни заездов, ни выездов, и при этом они требуют 100 евро за поздний выезд. В общем, данный отель мы не рекомендуем по причине безответственности хозяев отеля, что они не заботятся о своих постояльцах, по причине наличия множества насекомых, с которыми не борются и не проводят дезинфекцию. И что еще сказать? И еще тут, здесь очень развито воровство, поэтому здесь везде стоят решетки, и в отзывах есть, что могут своровать вещи, что влезают даже в сейф, что вот это все ключики, которые здесь есть, они все подходят, то есть любой ключ берешь, он подходит к любой двери, то есть один ключ, вот такой, открывает любые двери. И писали, что здесь могут даже воровать, поэтому я каждую ночь очень тревожно спал, думая о том, что вдруг кто-нибудь нам проберется и кто-нибудь нас захочет ограбить, там через окно влезть или как-то еще. И вот окна, потому что в окно можно вот так вот, хоп, влезть и вот так вот с тумбочки что-нибудь так хоп, и вот так вот достать. Вот так вот это примерно делается. Прочитал на многих российских форумах, да и в принципе туристических, что часто заразят дома, выбивают стекла, взламывают автомобили, в магазинах часто сдачу могут не додать. В общем, вот такие вот минусы, к сожалению, есть, и странно, что правительство с этим практически не борется. Полиция такие преступления практически никогда не раскрывает с грабежами. В то же время правительство хочет, чтобы их курорт считался одним из самых лучших в мире. Цены на все очень высокие, просто завышают нереально как. В это же время они особо и не борются с преступностью. Это очень странно. Пляж Гранд Анс. Вот таким вот образом выглядит вся береговая линия на острове Праслин. Гранд Анс. Пляж очень разочаровал. Мы, к сожалению, взяли отель прямо вот здесь. И поблизости нет других пляжей. Это, конечно, очень печально. После острова Радик, конечно, такой контраст пляжей. Ну что ж, будем любоваться тем, что есть, наслаждаться. У нас тут 3 суток. Поэтому вот, думайте сами, пишите в комментариях, кто отдыхал в этом гестхаусе. Также смотрите на этом канале видео про Сейшелы. Тут будет очень много разных обзоров и про Сейшелы в целом. Живите в кайф, путешествуйте. Всем пока.